Ребятки, всем бонжур. Хочу поделиться с вами то, что у меня стучало, что я думал в подвеске. На самом деле это гидроцилиндр кабины. Подсказал мне это Максим Барковский, что ему за это огромное спасибо. Давайте я вам покажу. В общем, вот он, цилиндр подъемного механизма кабины. Вот этот палец, видите, он сейчас вот в расслабленном состоянии. Вот он находится посредине, вот это крепление. У меня он был внизу. Соответственно, он и долбил бах-бах-бах-бах. Что мне посоветовали сделать? То есть переводишь, говорит, флажок на опускание кабины. Ну, кабину когда опустил, все. Переводишь флажок на подъем. Это когда он сюда смотрит. Все. Делаешь, говорит, 3 качка. Смотришь, чтобы вот этот палец был посередине. Не вверху, не внизу, а посередине. Флажок поднимаешь обратно, как он должен быть, кверху. И все, и забываешь. И у тебя не стучит, и кабина всегда в транспортном положении стоит, и как бы это шток не в напряге, а просто стоит. Если, говорит, он со временем, говорит, будет опускаться, такое, говорит, возможно, проделываешь, говорит, ту же самую процедуру, то есть шток опять опускаешь, говорит, ну, на опускание кабины переводишь, делаешь 2-3 качка, смотришь, чтобы палец был посередине вот этого крепления, и этот вот шток оставляешь в среднем положении, вот в таком. Но у меня пока не опускается, держится, поэтому я в среднее положение его не переводил. Так что вот, кому на заметку, у кого-то есть, если проблема, стучит. Так что, мама, не горюй, кажется, что всю подвеску разнесло. Проверьте вот это, что посоветовал Максим Барковский. Макс, тебе огромное спасибо за то, что подсказал. Как говорится, век живи, век учись. Давайте, ребятки. Всем пока, как говорится, всем добра, удачи на дорогах, берегите себя. Самое главное это, не болейте, не ломайтесь и слушайте, прислушивайтесь к советам других. Пока-пока.